Всем привет, мои милые, дорогие, драгоценные мои друзья. Рада быть с вами. Немножечко задерживаемся с январскими раскладами. Немножечко я была не в голосе, но все равно все опубликую. Обязательно посмотрим с вами все наши темы. Все январские расклады будут на канале. Итак, милые раки. Ветер перемен, общий настрой месяца для вас январь. Посмотрите, какая великолепная карта. Просто великолепная. Туз жезлов. Используйте любую возможность продвижения, развития вашу в течение января месяца. У вас будут очень много разных возможностей в разных направлениях, потому что это карта основная месяца, а это значит, может быть и в финансах, и в учебе, и в личных отношениях, и в отношениях с партнерами. Поэтому у вас месяц шансов. Отношения. Интуитивно идете в отношениях к своим партнерам. Восьмерка мечей. В принципе, здесь и страхов-то никаких нет. Есть некие ограничения, которые, возможно, вы для себя сами выстроили. И вам сейчас сложно, но поскольку интуиция очень остро развита у вас, Луна ваша с вами всегда, поэтому вы всегда слышите себя, и даже в условиях ограничений вы находите именно тех людей и то пространство, где вы чувствуете себя услышанными и где вам комфортно. Возьму еще одну карту. Восьмерочка пентаклей – это карта, которая говорит о том, что вы все-таки настроены на выстраивание крепких отношений, и вы готовы к этому. И вам интересно быть именно с теми людьми, с кем вам интересно, с кем вам комфортно, душевно. Поэтому придерживайтесь этой линии, она для вас важна. Вы идете в новое по тузу жезлов в течение января. Финансы. Король мечей. Есть партнер, который настроит вас на нужный лад и даст нужную информацию по этому вопросу. И вы будете консультироваться для того, чтобы раскрывать свои возможности. А скорее всего они будут, потому что у вас будут перспективные возможности по тузу жезлов укрепить свои финансы. И, конечно же, вы будете отстаивать свою идею, свою мечту, свое направление, которое вы для себя избрали. И эта карта вам говорит, будьте решительными. Получайте документы, получайте важную информацию и идите своим путем. Пустые надежды, то, что не реализуется и не получится, королева мечей. Возможно, вы захотите опереться на помощь мудрого человека, какого-то специалиста. Возможно, специалист вам даст определенную информацию, но она вам будет не нужна, поскольку вы и сами, видите, тут довольно мощная карта стоит. Вы сами себя ощущаете очень ярко, целеустремленно и твердо. Но вот действия этой дамы пройдут пока мимо. Они, возможно, вам и не понадобятся. Есть человек, который хочет внести какие-то коррективы, который рядом окажется, даст какие-то советы, но вы их или не используете, или они вам будут просто не нужны. Новая волна. Идете в новое направление, вооружились информацией. Шестерка мечей. Действительно новая волна, действительно отталкиваетесь от берега ваших достижений, вашего успеха, вашего таланта и идете в новое. Идете в обучение, идете в какой-то партнерский проект, связанный с передачей информации. Это учеба, это интернет, это преподавание, возможно, тоже, да.
Но для вас это новое направление, некий шанс развития, и вы смело используете эту возможность. У вас есть для этого намерение, и у вас есть для этого талант, есть на что опереться, вы в лодке. У вас есть человек, который показывает вам, что это возможно. Рядом с вами есть партнер такой. Романтические отношения. Десятка пентаклей. Крепкие, яркие, надежные, твердые, богатые, очень наполненные, очень крепкие отношения. И, скорее всего, отношения будут переходить на новый уровень. Но вы ими дорожите. Вы ими дорожите, вы их цените. И вас ценят в этих отношениях. Вас ценят в этих отношениях. Если нет рядом такого партнера, вы можете посмотреть, просмотреть. Вселенная дает вам намек, что рядом есть человек, который очень для вас будет ценен, дорог, и отношения с ним выстраивать для вас перспективно. Вы многого добьетесь вместе. Окончание в чем-то у вас будет. В периоде ваших сомнений, переживаний и волнений по поводу, с теми ли вы людьми, в том ли направлении идете, хватит ли вам информации, возможно, идет обучение сейчас у вас, но вы идете своим путем. Вам все эти, вот момент сомнений у вас уходит прочь. И заканчивается этот период, когда вы балансируете, правильно ли вы идете или неправильно. Вы для себя избрали вот это направление, и оно для вас важно. В чем будет радость? В своем выборе своего пути. Тройка жезлов. Вы знаете то направление. И оно, кстати, очень долгосрочно, очень перспективно. У вас есть желание, у вас есть талант, у вас есть энергия для этого. У вас есть партнерство. И у вас есть даже место, вы для себя определили, где вы будете прикладывать свои усилия и развивать себя. Вот в этом будет, конечно, состоять ваше развитие и ваша радость души. Опора. Опора – это ваша звезда, ваша мечта и исполнение вашей мечты. Вот как только вы поймете, что вы начнете, вы идете вот к свету вашей звезды, к исполнению ваших планов, которые вы наметили, вот укрепит вас очень сильно это. Новый проект, вот вы его держите в руке. Недаром там туз жезлов. Это действительно достижение, это развитие, и это ваша цель, и это ваша радость. Подарок месяца для вас, милые мои раки. Посмотрите, какая великолепная карта. Это туз чаш, это любовь и творчество. Вы наконец-то вот окунаетесь вот с головой в эту чашу творчества и любви, вы наполняетесь, и это радость. Это радость, это подарок судьбы для вас будет. Начало любви и творчества, и озарения вашего духовного, душевного. У каждого по-своему это будет происходить, но очень-очень ярко. Итог. Король жезлов. Есть твердость намерений, есть ощущение себя в какой-то деятельности по-королевски яркими и мощными. У вас есть на что опереться, у вас есть талант, у вас есть энергия. Вот раскроете вы в своей душе вот этот такой яркий королевский потенциал, не свойственный, кстати, вам. Вот ваша карта. Чаша, наполненная вашим творчеством, вашей эмоцией. А все-таки вы решите действовать, все-таки вы используете эту возможность. И посмотрите, как у вас развивается расклад. У вас туз жезлов – это единичка, и постепенно это троечка жезлов, и это король жезлов, то есть рост ваш однозначен, а в шестерке мечей вы отталкиваетесь от
выстроенных берегов своих, вот вашего предыдущего опыта, тоже своим жезлом, намерением вашим. И через обучение, через получение информации, через уже, возможно, полученную информацию по королеве мечей, вы раскрываете свой потенциал. Все-таки вот я вижу, это связано или с интернет-деятельностью, или с передачей информации, какой-то блог, или, возможно, обучение через интернет, или вы будете делиться чем-то с людьми, вот, наполняющим вас и переполняющим вас. Вот такой вот проект мне видится здесь. Но это по-королевски ярко, мощно, и вы почувствуете себя вот просто вот таким вот королем-королем. Просто мужские качества будут развиваться в вас для того, чтобы достигать свою цель. Совет Вселенной. Будьте честны перед собой. Выбирайте свой собственный правильный путь. Договаривайтесь со Вселенной. И она открывает перед вами перспективы. Карта Иерофант. Обучайтесь. Ищите место для получения информации. Раскрывайте себя. Находите место обучения. Ищите преподавателей. Тоже да. Заключайте договоры. Поступайте, пробуйте. Но не стойте на месте. Но самое главное здесь, конечно же, будьте честны перед самими собой. Главное, чтобы вы вот нашли вот эту чашу внутри себя и раскрывали ее, развивали ее. Выносили наверх этот свой бриллиантик и светили, освещали им через звезду ваш путь, ваш успех и всех людей вокруг. Потому что вы невероятно талантливые, милые раки. Я вас всех очень люблю, ценю, дорожу вами. Всех маленькое сердечко. Развивайтесь, берегите себя, любите, берегите всех, кто любит вас. Я рада, что вы со мной. Я благодарна за ваши просмотры, подписки, лайки, за вашу любовь к каналу, за вашу веру и за то, что вы ищете и находите важную и нужную информацию. Это самое главное. У меня или у моих коллег это важно, что вы не сидите на месте, а развиваетесь и движетесь вперед. Всех люблю. Всем пока-пока.